Она просто дальше самостоятельно летала, но она... А, она вчера вылетела? Да. Она не позавчера, или вчера, что ли? Позавчера, по-моему. Вчера. А я подумал, что думаю, и она вроде еще. А кто бросать-то будет? А все фотографа никто не будет. Подождите, инструктора, дай. Тюмень вообще. Всегда все снимают, Жень. Все снимают. Как обычно. Поздравляю, Жека. Спасибо. Молодец. Поздравляю. Отлично пролетели.